прекрасными, даже нарядными. Смотрю, девочка такая красивая сидит. Вот. Сегодня мы с вами, я почитаю вам стихи о природе, о животных, да, и мы включимся с вами в поэтическую развитие, такую двигательную. Вот скажите, пожалуйста, давайте поговорим с вами о природе, да? Скажите, пожалуйста, вот кто такие домашние животные? Это там кошка, собака. Замечательно, да, их создали люди, и каждое животное, да, нужно любить, да, и проявлять милосердие. И бывает ведь такое, когда люди животных просто покидают и бросают. Вот такие грустные истории. Знаете, слышали, да, наверное, да? И вот каждое выброшенное на улице животное – это чье-то предательство. И нельзя давать в обиду тех, кто незащищенную природу, да? Нельзя давать в обиду просто беззащитных людей, да? Вот. И я думаю, вы никогда не бросите своего питомца, да, на улице и всегда поможете беззащитным животным, потому что у вас такие добрые, красивые глаза. Вот. А поднимите мне руки, кто себя считает добрым человеком. Вот, ну, да, замечательно, я очень рада. А вот скажите, пожалуйста, вот кому бы вы хотели сделать добро? Вот кому? Людям, да, близким своим, да? Да. Друзьям, да? Природе, животным, да? А как можно помочь животным? Замечательно. А как можно помочь животным? Накормить их. Накормить их, да, приласкать. Всегда тарелку Замечательно, да? Накладываешь суп, кормишь свое домашнее животное. А какое у тебя домашнее животное? один кот Кузя, один кот Киря еще. Ой, да, очень интересно, да. И, в общем-то, мне бы хотелось сказать о том, что животных нужно беречь, защищать, да, защищать нашу любимую природу. Вот.